Читаю стихи русских поэтов, знакомых, совсем незнакомых, начиная с 18 века по сегодняшний день. Наталья Стикина, Республика Коми. О молчании. Молчание о главном, о тебе. Утрата стала колкой болью стужи. В накидке слов бессовестных, ненужных, скрываясь меж людей, снегов, измен самой себе, боясь перечеркнуть отрезок, что до смерти, ставший прошлым. И все, что вслух, мне кажется ничтожным. Но все, что молча сдавливает грудь, когда еще один замкнулся круг, в душе на душу стало больше вдруг, а в мире меньше на одно дыхание, смиряясь с неизбежностью разлук, накидка станет кожей. Криком звук, а тишина иллюзией молчания. О слове. И было слово, данное земле, и обрела земля свой чистый голос, и было слово, равным тишине, глубоким и великим, словно космос, и люди научились говорить сакральным языком своей природы, родной земли, умеющей любить любые под единым солнцем всходы. И Русь была, и бился ее пульс, родной язык, великий и глубокий, прошедший все. И мор, и глад, и трус, мертвеющий меж тем в умах коротких своих детей, не помнящих родства Иванов да Марий, да и же с ними. Словесность умирает, как листва, в свой срок переходя от были к пыли. Но верю я, подобно той листве, что каждую весну восходит в силе, вернется слово, данное земле, исконным знанием, и более не сгинет. И будет слово в дочери и в сыне, когда Иваны вспомнят о родстве, когда Марии вспомнят смысл России. Петелька. Подвела дуреха память, не смогла признать тебя среди тысячи признаний, среди тысячи воззваний. Мне бы быть с тобой, а я распустилась, словно шарфик, по петле, на пустяки, среди тысяч одиночек, среди тысяч многоточек. Все назло, да вопреки. Шерстяной ниткой вилась, да не грея, не любя, потому и оступилась. Потому и отступилась, открестилась от тебя.